Лето на исходе, но не грустно мне, не грущу, увидев слезы на стекле. Высохшие листья не наводят грусть, и туман под утро, ну и пусть. Осенью отрадно дачное житье, из калины спелой терпкое питье, запах сена, яблок, хвои и грибов, и гудки далеких поездов. Где они, соседей, шумных голоса? И никем не сбита легкая роса на тропинке мягкой у колонки той, я иду к которой за водой. Воздух тих, прозрачен, чуть холодноват, и вокруг мангалы больше не дымят. Лишь мой дом сегодня задымит трубой. Сядем у камина мы с тобой. Как ты долго-долго ехала ко мне, мы утопим робость в розовом вине. Пусть луна ревниво ломится в окно, нам с тобой будет все равно.